мы идем и активно продвигаемся в сторону демократического общества. Одной точки зрения в обществе не может быть. Сейчас уже пробегаю уже марафон и чувствую, что это хорошо. Это для меня очень важная фотография, она представляет такой дух украинский. Поэтому для... И подарок моих близких. Дехто звинувачує вас у сепаратизме. А как это коррелируется с вашей евроинтеграционной деятельностью? Вот, я тоже самое хочу вопрос задать тем, кто uh, это поднимает. Два года назад uh, в торгово-промышленной палате uh, прошли выборы. Uh, совет избрал меня руководителем торгово-промышленной палаты Украины. И это было для меня очень высокой оценкой моей предыдущей работы и огромный аванс. Это было непростое для меня решение, потому что, в общем-то, я э, большую часть своей жизни прожил в одном городе, и ехать в столицу, это было действительно немножечко э, так, э, тревожно. Вот. Но сейчас я уже понимаю следующее, что это был правильный выбор. А скажите, будь ласка, кабинет, в якому мы находимся, вы как-то його его после того, как пришли на эту посаду? Чи тут все так само, как было за вашего попередника? Честно сказать, вот за два года работы мне некогда было даже посмотреть. Может быть, иногда у меня так в конце рабочего дня была такая идея. Может быть, это не совсем в моем стиле. Я люблю больше света, больше солнца. А здесь такой вот классический кабинет, обшитый такой библиотечный деревом и так далее. Но не до этого. А было. в самой палате что-то хотелось изменить? Любой живой организм, а торговая промышленная палата, она требует постоянного изменения, постоянного совершенствования. И, наверное... Пришло время, и это очень важно, для палаты сейчас меняется, меняется страна, меняется бизнес. Бизнес становится более требовательным. Мне казалось, когда я два года назад, что провести реформы это можно намного быстрее. Видение очень простое. Палата должна стать современной Европейской торговой промышленной палаты. И у нас есть все для этого возможности. Перед нами стоит э, очень простая задача, которую можно одним э, словом сказать, которую мы уже начали заниматься, это реформирование системы торговой промышленной палаты, чтобы это, этот институт был более востребован со стороны бизнеса и был более понимаем э, с точки зрения в том числе и населения нашей страны. Сейчас мы работаем совместно с нашими партнерами в Соединенных Штатах э, над разработкой и внедрением системы новой стратегии торговой промышленной палаты до 2020 года. Нас активно поддерживает Европейская палата с точки зрения обучения наших кадров, с точки зрения имплементации наших, работы наших региональных палат и палаты с ведущими европейскими палатами. Дехто кто вас у сепаратизме? А как это коррелируется с вашей евроинтеграционной деятельностью? Вот я тоже самое хочу вопрос задать тем, кто это поднимает. Я был всегда таким большим сторонником европейского курса. Это еще было больше 25 лет назад, когда я явился одним из создателей международной молодежной организации ISEC. Это когда я учился за границей, проходил стажировки в, и в Европе, и в Соединенных Штатах. Это и мой статус почетного консула Франции, который мне доверило в Министерстве иностранных дел и президент Франции в 2012 году. Намагание сделать Приписати всім людям з походженням з Донецьку певні погляди, на мій погляд, це лише на руку нашим ворогам Путіну і Росії. А якраз Чижиков демонструє, що людина, походженням з Донецьку, яка має і мала суттєвий якийсь вплив на донецькі еліти, може мати проєвропейську, продемократичну, про сучасну, проукраїнську позицію. Це добрий приклад. Нещодавно было несколько эпизодов, достаточно дивних митинги, сметева иллюстрация, принаймней с пробы. Как вы объясняете эти события? Для меня эти события явились, в общем-то, очень неожиданными, когда мы увидели следующее, что абсолютно люди, которые не имеют отношения к нашей деятельности, которые не являются ни членами торгово промышленной палаты, даже, в общем-то, не, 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 не представляют, чем мы занимаемся, приходят в торговую промышленную палату и вот какие-то маски шоу или демонстрации пенсионеров и студентов. Если посмотреть это все выложено в интернете, то я думаю, что у всех будет очень четкая позиция, что это все четкие заказные а, действия. Мне кажется, что втручание политических сил разных в деятельность самоврядной такой организации, ну, вообще просто шкодить як самим політичним силам, так і собственной самоврядной організації. Рейдерство, но ну, по сути я бы, наверное, так сказал, когда частные интересы, которые начинают смыкаться с определенными людьми, которые работают в государственных органах, являются членами Верховной, Верховной Рады, смыкаются для того, чтобы, в общем-то, незаконными методами повлиять на принятие решений. Робить из этого процесса политического на мой Ля, це не наші методи, це методи попередньої влади, від якої е, ну народ України так тяжко позбавлявся. Ви особа рівно віддалена від всіх владних груп. Як вам працюється і живеться з нинішньою владою? Я би сказав слово ні віддалена», а равно приближене. Я думаю, что наша задача не не отдаляться от органов власти и, и исполнительных и законодательных, а работать рядом. Если ты можешь что-то сделать, помочь правительству, если ты можешь помочь Верховной Раде, если ты можешь работать с президентской администрацией, с другими, местными органами власти, ты должен это делать, не ждать потом, потом сказать, а я бы это сделал лучше. Вот наш подход торгово промышленной палаты. Складывается иногда впечатление, что западные инвесторы имеют больше интереса до украинского бизнеса и до украинской экономики, ниже украинский бизнес. Инвестиционная привлекательность начинается с инвестиционной привлекательности для самого населения Украины и для предпринимателей Украины. Потому что, когда мы общаемся с иностранцами, говорят, мы очень заинтересованы инвестировать, мы очень, нам нравится Украина, есть огромный потенциал, огромные возможности. Но задают очень просто вопрос, а почему вы, предприниматели, инвесторы, внутренние инвесторы сами не инвестируете в свою страну. И мы, ну, поэтому мы понимаем, что эти процессы взаимозависимы. Для того, чтобы начался инвестиционный бум, мы должны прежде всего создать благоприятный бизнес-климат в своей стране. Потому что я абсолютно уверен, что главным инвестором нашей страны, главным двигателем является наш отечественный предприниматель, наши граждане нашей страны. А что касается иностранцев, денег очень много в мире. Как только У нас в нашій країні, з'явиться плюс один а, в рості. ВВП ми у як начнуть вистраюватися очередь із іноземних інвесторів. А в чому ви будете переконувати своїх опонентів на з'їзді? я и моя команда, мы хотим э, отчитаться перед членами нашей организации за проделанную работу за пять лет и за два года, когда я руковожу торговой и промышленной палатой. Я абсолютно уверен, то, что нам есть что сказать, есть у нас серьезные достижения, есть у нас очень серьезные планы, и которые подкреплены реальной поддержкой из наших зарубежных партнеров и бизнеса. Поэтому я думаю, что у Система торговой промышленной палаты как демократическая организация есть э, возможность проанализировать ситуацию и сделать а, правильный выбор. Будущее торгово-промышленной палаты мы видим а, в том, что она должна становиться все более и более важным институтом, помогать нашим предпринимателям активно выходить на внешние рынки, и на рынок Европейского Союза, и на рынок Азии, и других континентов и стран. Все для этого есть. Я думаю, что наша задача — это сохранить приумножить и, как это не сложно, но найти в себе силы для, для нового витка, для нового развития организации. Так что мы в этом направлении будем работать. Моя мечта, чтобы вот любой предприниматель понимал следующее. Если я чего-то не знаю, если мне какая-то нужна помощь, я иду в торгово-промышленную палату. Я вообще просто понимаю, что бизнес и искусство должны всегда идти рядом. Самое главное, сохранить демократический способ принятия решений в нашей организации, а не с помощью улицы, с помощью давления. Нас не догонят.